Храпите по ночам, не давая покоя своим родным и сами уже устали? Есть суперсредство, которое действительно поможет вам избавиться от храпа за одну ночь. Итак, берем тряпочку ХБшную, складываем ее в несколько слоев и на нее наносим 10 капель настойки мяты перечной. Секретный компонент копеечный, а результат на миллион. А потом берете, когда ложитесь спать, то есть это делаете перед сном, тряпочку эту и кладете рядом с подушкой. Спать будете как младенец, а о храпе просто забудете. Разочарованные обычными методами, присоединяйтесь к нам в Telegram, чтобы вместе разгадать тайны ваших недугов. Ссылка в шапке профиля.